Нет показать, мрищ румяных плюшки и жопы в городе на селе, кроткую получку и прогулку за талию приобняв, потайные либертарианцы на очереди в автобус зимой, ребенок завернутый в собачью шаль. Собак убивали не глядя, а кошек и больше того, мое детство убивали твое, и что можно ждать от того, кто собак убивает не глядя, а кошек и больше того? Мрищ нет показать. Кровяные ножовки, запах морилки, черный марганец в письме отцу. Как над Москвой растекается огромный слезливый глаз. А в протоколах и бланках трепетный конъюнктивит. Заговор русской целительницы на пике иглы. Красные общежители, подрумяненные еще слегка. Велосипедисты и скейтеры с челками Гитлера, кровью в очках. Вскрыл как целку живую книгу, силой скрутил фаланстер. Целовал в коридоре, а им похуй на наши стихи. Тогда просто помог, а создан, чтобы убить. Отобрал у нее розовый самокат, блузку натянул на лицо и сильнее сдавил, как пулю пронес через рынок, а после еще целовал. Терпкие осьминоги, после работы зашел подарок купить. Сон, прерываемый сообщениями, трепет, прерываемый изображением, дрожание взаперти, пил алкоголь, кричал и пил. Мрищ горячих нет показать сил, русский кармин, художницы беспредметные, мрищ отчаянных мир. Ух на уф на местности. 3D-человек и Богородица с ним, хоп-хоп. Радикальные и игровые, я не играю с вами. Ножом вырежу знаки на лбу. Какие? Толерантные и мистические в говне отдыхают. В погребе свежее вино пасет, а думали его нет, солдат. Женщин по-прежнему держат за ноги, в раю, быки. Там, где простое ожоговое письмо не убивает и делает тонким, и вещи соседствуя спят друг с другом. Мы головой далеки, сгустки, вращающиеся среди игрушек, заводные, а кровь, война, первый снег, астероидные дожди. Ты один, я одна. Нет никого, а кто? Голая кожа пальто, обрубки или рубцы мастурбируют березы, холмы. Разве не для вас Арнаут Даниэль пчел ебал, чтобы вы писали простые, исповедальные? Лев мочится в часовне, солнце встает происходящего, мокрощелки рифмованные, чокнутые стишки, перевернутые гробы, красный бархат, слюнявые густые рты в поисках тропа, счета взбитых банковских карточек, полянки, усыпанные нейролептиками, маленький мерзкий Рэмбо с бородкой Троцкого у каждого за пазухой. Опля! Некрофилы! Отдающие голоса на выборах ЦЦ, возвращающиеся домой без голоса, хе-хе! И я пойду с вами, ай ца-ца, сделай мне кофе, да-да, жилы в лодках, барахтающиеся звуковой игры. Конечности, собранные в темноте, упражнения на вновь построенных турниках. Все, кто в силе, предъявили глухую домашнюю речь. Кухня с голыми обоями, солнце, да, тоже из детства, а он и детство твое разорвал на куски. Шелковую Русь равнодушно выеб Прованс, чтобы услышали, рот раскрыл, кто здесь. Подворотни между Питером и Москвой, нож подставил к горлу и говорит, играй языком. И последний, наверное, текст в этом сете. Я вот не знаю, как сделать, прочитать какой-то один длинный текст или... Давай. Прочитаю один длинный.